Здравствуй, дядь Саша. Здравствуй, Сапарга. Как жизнь молодая? Не так молодая, как хотелось бы. Но ничего, живем. Чего и вам желаем. Ходим, боимся, дрожим от страха здесь. Хорошо. Ты ближе к микрофону, чтобы я тебя хорошо слышал. Подожди, я наушник одену. Сейчас ты меня услышишь. Я тебе все скажу. Не, сейчас нормально, дядь Саш. Даже не волнуйся. У нас же молодые. Подожди, так лучше будет. Вот так. А ну. Сейчас как? Нормально? Сейчас, подожди. О, я тебя слышу прекрасно, дядь Саш. Прием. О. Первый, я второй. Да, все. Мы в эфире, дядь Саш. Ну, хорошо. Всем привет тогда. Да, поздоровься с земляками. Земляки все, салам алейкум. Да, представься. То я знаю, кто такой дядь Саша. Многие уже не знают, наверное, кто такой дядь Саша. Ну, представь. Вот дядь Саша, вот он сам, собственной персоной. Ашхабадский парень. Еще какой ашхабадский. 3-й микрорайон. Ага. Да. А до этого улица 8 марта, первый парк. Первый парк. О. Ну, Кимовские пацаны. Кимовский парень. О. Да. Но мы дрались в то времена, дядь Саша. Да, времена были суровые, да. Но ничего. Времена были суровые, но вспоминаем это с теплотой. Да. Уже старые шрамы зажили, уже это плохое ушло, осталось только хорошее, помню. Да. Ну, я по-туркменски представлю, ты же туркмен почти что. Да. Почему почти что? Salam, iyileşler ne Alexander bizim oğuduşumuz, o Aşkavatlı bizim köyünü dostumuz, o Germanya'da yaşıyor, o iş yapıyor, PMV çıkan oklarla kaçak değil. Там много земляков, наверное, рядом с тобой, да, наших? Вот рядом никого нет. Говори, что хочешь. Нет, куда ты хочешь на работу? Есть, конечно, есть. Да. Есть, а как же? Где нас нету, Сапар? Где нас нету, скажи? Скажи, нас смотрит в 42 странах мира. О. Представляешь? Поэтому ты здоровься и с Америкой, и с Россией, там, Германией. Всем салам. Всем общий большой салам один. Да, салам алейкум. Окей. Да. Ну, расскажи немножко о себе, о юности, об Ашхабаде. Люди, старый Ашхабад, они даже забыли. Там снесли какой-то новый Ашхабад, говорят, построили. Не говори, слушай. Вот это сердце болит, честно говоря, да? Зачем нам такой Ашхабад? Нам старый нужно. Да. Сейчас... об этом Ашхабаде даже мы и не вспомним с тобой, слышишь? Даже не знаем. Да. Даже сейчас тебя пусти, наверное, заблудишь. И я заблужусь 100%. Маклюры, это, оказывается, в других местах его нету там. У нас... Нету. Я хотел сюда привезти, забор сделать из Маклюры. Ага. Вот. Ну, оказии не получилось, понимаешь? Чтобы прутики, его же втыкаешь в землю, он растет, правильно? Да. Его не надо там воду, просто надо землю, и надо, чтобы... А здесь жарко у нас. Я думал, пойдет, но никто не привез. А было бы хорошо. Зеленая изгородь и маклюры, это великолепно, да, получается? Да. Дядь Саш, вот я тебя предупреждал, ни одно слово о политике. Мы с тобой абсолютно не политики. А что это политика? Что это? Да. Мы антиполитичные, аполитичные люди. Да. Бунями, политика, бунями. Не, политика такое нет. Вот, и что, да, вспоминаем с теплом, с большим теплом. Ну, это юность, детство наше, конечно. Уже все, что было негативное, все забылось, все, абсолютно.
Ага. Веришь? Нет. Только осталось очень приятные воспоминания, теплота на сердце. И сожаление большое, что, к сожалению, тяжело поехать сейчас на родину. Очень тяжело. Практически невозможно. Почему? Ну а как ты поедешь? Не, я-то плохой мальчик, мне нельзя. А вот ты же хороший мальчик. А все плохие, которые уехали, все плохие. А, все. Конечно. А как Бен? Бен себя чувствует? Это Бен, Ничего. его старший брат Александр. Младший. Младший? А, ну я тебя всегда омолаживаю в этот самый. Ну, а что омолаживать? Мы погодки, считай, что ровесники, да? Да. Все хорошо, Сапар, все. Слава Богу, что наша работа не пострадала от этой беды, от всей. Многие закрылись бизнесы, да? Многие сейчас в тяжелом положении, знаешь, да? Да. Мы ничего, слава Богу, работаем пока, более-менее так ничего. Держимся на плаву. Не, у вас же медицинское направление, у вас... Да, поэтому держимся, даже и государство помогает, и снабжает, денежки дает, материалы дают бесплатно. Сейчас все это. Ну, в Германии положение нормальное, там смертности намного меньше, чем у других. Да, немного процентом отношений меньше. В абсолютных цифрах, конечно, много абсолютных цифр. Ну, у вас процентом... 90 сколько? 92 миллиона, да? У нас, да. Да. Где-то, да. 90 миллионов плюс-минус, да? Вот так. Ну, это не Швеция, там 10 миллионов, 9,5 миллионов. Не Швеция. Но у вас также, Сапар, у вас также и либеральная, да, вот эта система? Да, вот что-то непонятное, вот этот самый, не знаем. Поэтому я и не выхожу на улицу, дядя Саша. Я хитрый. В этот раз я хитрый. Это хорошо, да. Сейчас будешь хитрый, останешься, будешь живой, значит. Может быть. Хитрый, значит, живой, да. Вот так. Ну, о детстве, юности расскажи нам. Ай, Сапар, что рассказывать? Бегали пацанами в трусах по городу, голыми пятками сверкали. Что рассказывать? Первый парк, Кимовские, ходили, вон это... Не Кимовские, какой я говорю Кимовские? Эти мы же, забыл. Это, аул, как это назывался, вот? Петровка. Не, вот 8 марта улица. Это сам, я 8 марта, я сам 8 марта знаю. Улица, не 8 марта кинотеатр. Я с 8 марта, а улицу не знаю. Слышал, но не знаю. Вот сейчас уже хоть говори молодой, хоть 100 раз молодой мне скажи, а уже видишь, склероз все равно забыл. Да. Волосы говорят обо всем. Дядя Саша. Волосы говорят обо всем. Волосы — это прическа, это здесь такого нет. Это такая, у меня стиль такой, стильный. Чтобы каждый день не причесываться, деньги на шампунь не тратить, понимаешь, я вот... Сделал так. Да. И мне там, они покидают чуть-чуть, но пока еще есть. Но шампунь употребляю. Ну, я уже, Сапар, я уже 20 лет хожу. 20 лет брею. Ну, хорошо. Ты экономный мужик. Наоборот, никакой экономный. Ты что, лезвие? Знаешь, сколько дорого? Дороже шампуна. Да. Вот. Ну вот, что Ашхабад? Ашхабад тот уютный старый Ашхабад, зеленый, тихие улочки, вот это вспоминается. И какой народ был у нас? Ты что? Как говорят бакинцы, это бакинец нации нет. Нету там азербайджанцы, армяне, евреи, там нет. Есть нация бакинцы. Национальность Баку, да? Точно так же у нас не было тогда, да? Вот это, кто ты, туркмен, еврей, там все. Не, евреи особое место занимают, правда. От этого никуда не денешься. Да. А так, в принципе, у нас тоже нация ашхабадцы, да? Да, ты родился там, я же знаю. Да. И родители родились в Ашхабаде, да? Да. Не, мама эвакуирована была. Мама из Смоленска во время войны. Ага. Да, бежала туда. А папа, да, он ашхабадский, да. У нас во дворе
жили, вот мы одни туркмены и 8, ну, 8 подъездов, 8-квартирные дома, вот, Ага. подъезда. Мы только туркмены, там 3 семьи евреев, понимаешь? Разбавили, немножко разбавили. Да, вот там русские и армянка. Но это большой дом был, уже квартирный дом? Не, вот старые, вот эти щитовые после землетрясения, как это называется? Вот, Дворы, двухэтажные эти есть. Времянки у нас были, у нас времянки назывались. Ну, вот, Да, да, да. как хочешь, можешь назвать его. Вот. Ну, так мы называли так, да, времянки. Да. Где живет? А, во времянках там такой. Тогда отец сам построил, когда вот таскали кирпичи поломанные, там то, все, все же ходили, да? Да. Как он рассказывал, говорит, остались в трусах. Он говорит, я в трусах выскочил во двор и так остался. И ничего нету, все. И стал постепенно кирпичи таскать, там обрушилось все. Доски таскать, какой-то шалаш построил, там жил вот так. Да, мы же в этих руинах играли, там 60-е годы, 59-е годы в руинах. Они даже были до 70-х, 78-х годов они были, эти руины. Да. У нас школа была 12-й, да, Сапар? За школой, это на Пролетарской улице, если помнишь, да? Да, Пролетарский помню. Вот 12-я школа, помнишь, Пролетарской Свободы? Да. А за школой, вот задний двор школы, а за школой был огромный курган такой, насыпанный, гора. И вот в 60-х годах приехал эскаватор, стал эту гору откапывать, да? Уже и там построили дома. Типовые дома, все. А когда он ее копал, эту гору, то вот так, вот мы как пацаны стоим через забор, смотрим вот так. Экскаватор, это же экзотика была, да, для пацана. Да? И вот он вот так цепляет за землю, вытаскивает и тащит к кровати. Да? Представляешь? Что на этих кроватях было, мы не знаем. Там земля сыпалась. Оказывается, на этом месте госпиталь был. Представляешь? Да. И вот так он сложился, этот госпиталь, и сверху вот эта земля, как братская могила получилась. Вот они откапывали, и мы потом пошли с пацанами туда. Когда переменка, чего, мы сразу туда, на стройку. Работяги сидят, курят, а мы вытаскиваем наши пузырьки медицинские, там какие-то там инструменты, колбочки, шланги какие-то, да. Ну, правда, костей, мастей, вот это я не видел. Наверное, спасательные работы были там, наверное, да, наверняка. Да. Всех вытащили, кто мертвый, кто живой, а вот это все, барахло, все там осталось. Какие-то приборы, какие-то там бачки какие-то медицинские, вот это я помню. Когда я строил дом, мы копали подвал, там где-то 3-4 метра вниз копали, это середина города, и где-то после 2 метров начали выходить медицинские приборы всякие, там колбы, фляжки, там эти, и очень много. И потом старый, ему, наверное, было под 90, говорит, здесь стояла воинская, ну, конная какая-то дивизия или чего-то, а здесь была, говорит, как санчасть. Вот видишь, тоже попал, да, туда? Да. Ну, слой после 2 метров вышло. Ну, а у нас гора была. Гору вот эту вот раскапывали, все. И вышла оттуда труба чугунная с водой, тиаризной водой. Чисто, да? И с напором мы его прорвали, конечно. А потом забили и пошли водопровод спрашивать, ну, откуда закройте там Его в проекте не было, нету его. Неоткуда закрывать. А откуда он шел? От Схиаризов. Она так и осталась. Наверное, не знаю, сколько лет этому. Чугунные трубы. В советское время это почти не было его. И вот мы подсоединились к этой воде. Когда в городе воды нету, у нас всегда было. Тем более хорошая вода была. Да, очень хорошая вода. Вот старый Ашхабад под землей, там
Я знаю, я знаю. Мы лазили, это киаризы, рыбы ловили, там, Да. маленькие рыбки, вот так. А знаешь где? Там было 2 киариза больших, это я помню, мы туда лазили. Это было, где 3-й микрорайон, помнишь старое кладбище там было? Да. Вот там на территории кладбища вот было вот ход киаризный вот это вот был. А наверху, вот где колхоз Ленинград был, вот выше 8 марта, Да. там были киаризы, прямо арык, тек. Вот и там был, вот рыбы откуда? Туда смотришь, там арык течет. Да, Туда спускаемся. И этот арык, он соединялся, вот в 4-м микрорайоне проходит этот самый, Да. вот вода, она туда шла. Вообще интересно, да, система, да? Это же рукотворно, да, все? Да, все киаризы работали, рабочие были. Представь. Сколько Сколько лет? ловили там 10. Да. И глубокие. Очень глубоко. 30-35, может быть, даже 40 есть. Ну не, у нас не такие глубокие, вот где кладбище было, не такой. Потому что мы туда спускались на веревках, пацаны, да? Ну, там ниже, а вот выше, вот там, Да, где полный выше идет может туда. быть. Там же очень сложная система, насколько я знаю, да? Вот это перепады, все соблюдено, Да, вот да, это да, вот, да, да? да. Инженерное сооружение очень сложное, да, по идее, если его там Да. разрез. Я видел в разрезе киариз, когда мы учили вот это, я же водоснабжение, канализация. Инженер. Ну да. Я не инженер, я не закончил. Ну, я помню, вот это нам показывали, разрез, киаризы и система вот это вот, ну, откуда, это водопровод же, да, он, киариз? Да, она идет со склон гор, вот Янбаш, он дальше идет вот этот колхоз Ленинград, Карадамак. Да. Вот эти ну, там она возвышенности, но там есть линза, по-моему. Ну, наверное. Потому что до туда мы, конечно, не доходили, до Гардамака, а вот в центре, в Ашхабаде. Район был, если пришел бы, получил бы этот Ну, хорошо, что не пошел, видишь, я знал, там делать нам нечего, все. 3-й микрорайон, вот мы здесь это смотрели, искали там все. Был еще золотой ключ, родник, да. помнишь, да? Она как-то высохла почему-то. Вот сейчас в данный момент высохла. А еще при нас высохла уже. При нас высохла она. Да. Когда я был школьник, мы туда ездили на Золотой ключ. Специально у нас автобусы, мы ехали, смотрели, экскурсии, все там. Это ближе к Тагиру. Там, вот. Да. Вот когда был 3-й класс, 2-й класс, вот те годы. Это было, 60-й год, может, 61-й год. Вот тогда. Он тогда действовал. Да. Он где-то в 70-х годах, по-моему, отушился. Наверное. Слушай, а сейчас Фирюзинка есть, Фирюзинка? Вот, всю Фирюзу закрыли. Правительство это я знаю. взяло. У нас правительство большое, знаешь. Да. Она не помещается в эти городские черты. Нет. И Фирюза с ущелья, говорят, закрыты. Туда, дальше. Там уже самые особые люди, VIP-люди отдыхают. Да. В одном лице, по-моему, даже. Да. ВИПов у нас много нет. Ну, может быть, когда вызывает к себе, приезжает кто-нибудь, наверное. Естественно, приезжает. Нас с тобой туда не пустит, Саша. Не, мы не ВИП, не. Я не ВИП точно 100%. Я тоже. Меня даже просто так не пустят, не то, что Фирюзу. Да. Но видишь, да. Но ничего. Кто знает, как, что повернется, все посмотрим, да? Да. Еще жизнь не кончается, так что все-таки думаю, хоть на кладбище попаду, хоть родителей там посмотреть, как, чего, что. Ну, если... я 2-й, 3-й поколение там, или 3-4 поколения. У меня? Да. Много, 3 поколения как минимум. Откуда корнями туда попал, дядя Саш? Вот мне интересно очень. Корнями? Слушай, вот, мама эвакуировалась из Смоленска.
Мгм. А папа родился в Ашхабаде, а его отец, Мгм. мой дед, да, он был купец. О, Купец, да. И ходил Ашхабад, Тегеран. на чем? Я не знаю на чем. Наверное, караван, может быть, или как там было раньше, не знаю. Ну, машин не было, да, грузовика у него не было точно. Это точно, да, я верю. Да. Да. И он торговал, торговец, да, был? Ага. Купец, да? Он был поставщик посуды фарфора Ага. в Тегеран. У нас делали фарфор, значит. Не, это российский, кузнецовский фарфор. Ага, ага. У нас даже в семье остались остатки большого сервиза. Когда-то был он огромный сервиз, там 300-400 предметов, может быть. Мгм. Но я этого, конечно, не застал. А только по преданиям вот осталось несколько предметов оттуда. Вот кузнецовский знаменитый был фарфор. Мгм. Вот туда его, значит, это. А через Ашхабад, наверное, шел. Так. В Ашхабаде была база. Мгм. И вот он шел там, не знаю, как уже там из России, там вот это, где там его делали, вот этот фарфор, в Ашхабад. В Ашхабаде, наверное, заказ комплектовали, там как-то это было же все, логистика, все. Делали комплекты и туда Тегеран его. Все. И вот семья из-за этого, у меня дядьки какие-то ушли, когда вот советской власти было вот это вот шухер, да? Семья разделилась. Видишь, кто-то ушли туда в Иран, звали с собой деда, ну, моего, да? Говорили, пойдем, все. Он говорит, как я пойду, у меня бизнес там, все такое. Ну, как, я так думаю, наверное, да? Так рассказывает. И не ушел. А потом там в 27-м или 30-м году границы закрыли. Открыто же было раньше, ходили же. Да, говорят, да. Басмачи туда-сюда скакали только так, правильно? Да. Было дороги, тропинки. 1938 года последнюю басмача убили в 1938 году. Вот. А тропинки были, правильно, секретные? Да, Вот да, да. они ходили в Иран, и когда детки приехали в Ашхабад, и Семен говорит, давай пошли с нами, все, ну, люди-то видят, к чему дело идет, что закрывается, это все закрывается. И у него уже там семья, там, то все, он не поехал, короче. Остался в Ашхабаде, эти ушли, и, кстати, вдруг увидят нас, да, кто-нибудь. Да. В Иране, По последним, в Иране, наверное, есть. в Америку уехали, в Америку. В Америку ехали. Те годы, да, далеко это, сразу после войны переехали, ну, это мои родственники, но я их не знаю вообще. Кто, Вот что. узнают, Саша, я Ну, да. я тебя буду раскручивать, Да. да, и может быть кто-то появится. Дай бог, да. Коньячок поставишь. Коньячок поставлю и шоколадку еще. Окей. Вот так, видишь, как интересно, да? Да, да. История. Вот, вот наша улица есть, вот что-то Руставели, да? Вот, Да. Она там упиралась, вот сейчас где госплан, но не доходя до госплана, там были такие кирпичные строения, ну, полуразрушенные они были. И там были вот арки, склады, видимо, были. Они тот самый вниз с подвалами, такими там винные хранилища или что-то другое хранили. Это прям на Шатару Ставели было вот это? И она сбоку, да, вот по этой улице, там ближе, вот тот самый, вот, как Атабаева и ниже, да, и вот в этих районах. Сюда, да. Вот, ну, сюда ближе к площади, да? Да, площади. да, это 60-е годы, вот тот самый. И они все были разрушены. Потом в углу была вот та самая старинная баня, назвали его персидской баней. Там были мраморные эти, вот та самая. И она топилась одной свечкой. Да ты что? Да. Ну, потом его разрушили, и там углями топили. Мы вот, наше детство, мы купались там, в этой бане. Да ты что? Дома таких удобств не было. Там в неделю один раз, 2 раза
Ходили в баню, да, я помню. Да. Со всей шоблой. Да. Очередь надо было сидеть, 2 часа очередь. Там, в очереди сидишь, карты играешь. Там, Да. Ну, мы дети, бегали, карты мы не играли, а с отцом ходили. Вот, сидели. 2 часа надо было ждать, пока тебя запустят это. Ну, мы ходили возле первого парка, как она, Ташкипринская улица. Ташкипринская, да, там тоже было. А у нас вот Подвойская, Атабаева. Вы на Подвойскую ходили, да. Да, на углу. Мы тоже там ходили в ту баню, я помню ее такая. Барачного типа, землянка туда вниз. Да. Вниз спускаешься. Да. Иногда ходили, но в основном ходили первый парк туда, на Ташкипринскую. Ну, интересные были бани. Очень интересные. Ну да. Они старинные, крупные, мраморные эти там. Да. Полы мраморные, изразцовые были, я сейчас помню. Так было все капитально. Это именно баня, конструкция бани, да? Она и была баня. Старинный, вот рассказывали, вот она грелась одной свечкой. Ну, вот это не могу я знать таких вещей, конечно. Но сами бани помню. Ставропольская. Эти есть этот самый, как его, ну, историю бани там описывают так, этот самый, каких-то годов. Сейчас уже я эти вещи не помню. Тогда был пацаном, бегал. Сильно и не интересовался там. Ну вот, да, старый Ашхабад. Да. А улица наша 8 марта, это была 1 квартал от первого парка. Угол Свободы, не Свободы, угол это как его, Махтум-Кули и проспект Ленина. Вот этот угол. Там, да, я помню. Там Макерская была, салон вот здесь. И к пивзаводу туда идет. И первый перекресток, первый поворот направо, это вот улица 8 марта была. Там на углу это Кульмамедова дом стоял, дом-музей теперь. Помнишь это? Аман Кульмамедов, народный артист СССР. Я слышал, но тот самый, да, так-то помню, конечно. Но... Ну вот его дом угловой, и вот эта улица, и там метров 50 мы там жили. Я одним из его сыновей работал в библиотеке. С Мурадом, да? Ну, я уже имя не помню. Мурад Кульмамедов, да. Он был электриком. Инженером или электриком. Тот самый. Мы по ночам, когда учились в университете, дежурили. Карл Маркс, библиотека. Да. Мой друг это. Близкий друг. Но он твоего возраста. Ну, я тебе говорю, мы... Он 2 старше меня. Да. Это мой близкий друг. Вот видишь, как это там. Да. Мы в школе вместе учились. Он, правда, на год младше. Он в одном классе с моим братом учился. С Беном. Беном, да. А я на год старше. Ну, вот дружили. Потому что и соседи мы были, через дорогу жили. Вот. Ну, и, естественно, если вместе жили, одна школа и 1 класс был. Все вот так вот. Он в Ашхабаде сейчас. С друзьями общаешься, Саша? С ашхабадскими? Да. Ну, по мере возможности. Сапар, связь очень плохая, ты же знаешь, да? С Ашхабадом тяжелая связь. Вот, скайп не работает. Почему? Ну, так работает, что не хочется и разговаривать, и общаться даже, да? Потому что постоянно помехи, зависания, постоянно качества нет, связи нет. То приходится видео выключать, то приходится вообще выключать, перезванивать. Только звонить по телефону. ИМО было, вот, знаешь программа ИМО? Я знаю, но я не пользуюсь. Вот ИМО там только работает, ИМО. И работает очень плохо, с большими перебоями. Поэтому связываться очень трудно. Единственное, когда они выезжают куда-то, там, ну, на отдых, там, чего, вот связываемся там, разговариваем, как, чего, что. А так невозможно.
Нервов не хватает, Сапар разговаривает так. Нервы. Этот самый Маск запускает эти там, спутники. Ну, это в Туркмении будет недоступный сервис такой. Почему? А потому что по-любому же должны же быть провайдеры. Сапар, он же не будет напрямую идти со спутника на аппарат. Это нужно иметь роутер все равно, мобильный такой. Ну, этот самый наше правительство добрый, он поставит там этот роутер. Ну, если поставить. А что мешало до сегодняшнего дня поставить высокоскоростной интернет? Тоже ничего не мешает. У них времени не было. Ну, если Бог даст, время появится, да. Заняты. Да. Вот мы-то будем общаться как раз очень хорошо, да, через космический. Да. А Россия отказались тоже, уже запрет на это дело. В России не будет. Ну и в Туркмении 100% не будет. Я думаю. Думаешь? Я уверен даже. Даже уверен. Да. А там что, не поменяется обстановка, да, Саш? Как ты думаешь? И посмотрим. Как Аллах скажет, так и будет, да? Вот мы с тобой оба боговерующие такие, без Аллаха никуда. А куда денешься? Никуда не деваться некуда, Сапарджан. Куда денешься? Посмотрим, что будет. Что будет, будет, да. Но... Много там у вас этих рядом земляков. У меня 2 племянника там рядом с тобой где-то. Да? Да. Здоровые парни, это сыновья Еклыма, младший. Здесь, да, они тоже? Да, они где-то недалеко от Мюнхена, Ну, они уже взрослые люди, им под 40, под 45, наверное. Есть, здесь ашхабадцы есть. И не только ашхабадцы, есть из... Наверное, я так думаю, наверное, есть не только ашхабадцы, но я-то знаю ашхабадцев в основном, конечно. Есть. Вене вчера разговаривал по скайпу. Долго разговаривали. Он говорит, я не фотогеничный и на экран не хочу выходить. А ты, говорит, аполитичный, поэтому с тобой вообще не выйду на экран, говорит. Давно ты Веньку не видел, да? Да, он этот самый помолодел, за 70 парню, он, наверное, на молодую женился. Да, молодая, да. Он умный парень. Он помолодел, она постарела, бедная, а он помолодел. Тоже по Ашхабаду скучаю. Конечно. Первое время, Сапар, вообще я очень сильно скучал. Просто сильно, да? Ну, уже я тебе скажу. Скоро 30 лет, как я уехал. Ну, я тоже примерно так. Да, целая жизнь. Да. И первое время очень сильная тоска была. Очень сильная. Ну, вырвали, да, из земли, вырвали, да, вот считай. Так, корень, раз и все. Конечно, сейчас уже спокойнее гораздо. Тем более читаешь, там такая ситуация неприятная, и поэтому, знаешь. Ну, там все равно у вас есть коронавирус, там нет в Ашхабаде. Конечно, а там, как он не имеет права там быть? Не имеет права. Потому что визу не дают же. Никто не пустит, да? Нет, Саша. Да. И также в Беларуси такая же система, да? У них тоже визовая система, наверное. Да, строго. А такие дела. Пригласи в следующий раз и Бена, мы здесь 100 человек можем выйти вот так на экран. Это новая система, да, Zoom какая-то? Да, очень этот самый. Я же продвинутый чайник. Так, ну, да. И этими вещами играюсь спокойно. Вот я заметил, видишь, у меня сразу это вышло Zoom. Я слышал про нее, но никогда не пользовался. И он мне, в общем-то, не нужен, да? Слушай, а можем мы вот так вот с тобой просто как
скайп общаться? Да, запросто, дядя Саша. Ну, а его преимущество какое? Ну, он удобный, вот видишь, дядя Саша как будто рядом. Ты можешь, кого хочешь, отсюда можно сразу публиковать, там, YouTube или куда-то. Вот это вот. Я понял, да. Да. То есть удобная система вот для блогеров, да, для вот таких людей, которые... Да, я осваиваю новую профессию, буду блогером. Вот это хорошее. Много денег заработаешь. Да, ну, пенсионеру делать нехрена, надо чем-то заниматься. Все правильно. Все правильно, да. Давай. Ну и вот, я сейчас скачал тоже этот Zoom. Ага. У него тоже есть это такая же, ну, список, там, Сапар, там, Вася, там. Да. Да, есть такое тоже? Ты можешь кого... Да, легко, научишься, тут ничего сложного нет. Тут он никак, вот похоже все. Я и учусь, вот и спрашиваю тебя. Да. Вот я... да, времени нет учиться, да, извини. 500 человек смотрит, а мы будем Zoom здесь обсуждать. Да, обучать Zoom друг другу. Да. Не, ну, кстати, интересно всем тоже, наверное. Да. Пускай слушают, ума набирается. Да. Мы, умных вещей много не говорим, но... Да. Ну, вот такие дела, Сапар, в общем. Саша, на сегодня для знакомства, наверное, потом долго нас не будут смотреть. Мы нет. Надо 15-20 минут. Вот, не больше. Продвинутые люди говорят так, а мы по часу. Нехорошо говорят. Вы старые, говорите, но научитесь у молодых-то. Это точно, правильно говорят. Да. Давай будем учить. Мне 45, тебе 46. Ну, пойдет так. Пойдет. Еще кое-что впереди есть у нас, да. Да. Хорошо, Сапарджан? Есть, дядя Саш. Спасибо, отозвался. Земляки, вот этот самый, если кто дядя Сашу знает, поднимите руки, ставьте комменты, опишите его, каким он был в молодости. Под лицом. Окей, до свидания, дядя Саша. Давай, всем привет, тебе в особенно. Давай, пока. До свидания, спасибо за внимание. Пока-пока.